Добрый день. Ну тут много куда было ответа на вопрос. Кликер, где Кликер? Было много ответов на вопрос куда, как, там зачем, что. У меня есть вариант ответа на вопрос как. Он связан с такой вещью, как новое поколение, да теория поколений. Ну если бы. Давайте представим, что я рассказываю не про лайкогогику, а про педагогику. Это было бы примерно так, что это наука и практика про особенности навчання представителей новых поколений в контексте сталого развития на зламе тысячелетий, в условиях формирования новой экономической парадигмы, которая диктует новые подходы до навчання. Ну понятно, что про лайкогогику нельзя так говорить, потому, потому что это наука будущего, я уверен, что она, ну, может быть, она будет называться по-другому. Я пока называю ее так, но ну, чтобы как-то называть да, как коротким словом. Для того чтобы понять, что это: к сожалению, техническая возможность показывать видео здесь, ну, такая тяжелая, поэтому я решил ну, этим не париться, просто сделать слайд один. Вы можете себе переписать, загуглить, посмотреть сами. Самая известная исландская девушка, которую зовут Бьорк, несколько лет назад сделала мультимедийный обучающий проект, который назывался Биофилия был посвящен ее альбому. И в этом проекте она обучала вот деток, вот здесь есть такая картинка, на полностью мультимедийных всяких устройствах. iPad это было самое простое устройство, потому что специально для биофилии создавали специальные сэмплеры, специальные установки, которые показывали, откуда берется электричество. Ребенок мог, нажимая одну кнопочку, понимать, что там гроза где-то ну, рядом с ним происходит. И так далее, и так далее. Они играли на музыкальных инструментах, абсолютно на разнообразных. И таким образом они изучали природу в Исландии исландские дети, как бы. И вот это вот лайкогогика, это новая наука, новая практика о том, как развивать и обучать новое поколение. Ну, Но это известная картинка, я думаю, тут предыдущие коллеги как раз о ней тоже в том числе говорили. Я занимаюсь обучением взрослых, не детей. Да, но у меня есть такая социальная ответственность. Меня часто предлагают, приглашают выступать перед подростками, там кто там, 9, начиная с 9 класса, наверное. И последние там, несколько лет я занимаюсь обучающими проектами для студентов, для молодежи. Да? И вот есть такой большой массив наблюдений, как учатся те, кому сейчас от 22 и ниже. Да? То есть точно они ну, так обучаются не так, как мы. И проблема даже не в том, что нам нужно изобрести какие-то новые подходы. Проблема в том, что если так ну, уходить ну, уже в такой психотерапевтический даже аспект, то ну, мы немножко в другой идентичности. То есть мы можем технически освоить то, что с новыми детьми нужно как-то по-новому. Вот есть раз, два, три, как по-новому, и мы будем так делать. Но это не будет помогать, потому что мы ну, не такие, мы вот такие. И, ну, сори, но это как бы так есть, да. И мы вот про это рассказываем. Что делать? Я предлагаю ну, погружаться да, в эту тему. Я думаю, это известная информация, не буду сильно там на ней останавливаться. Теория поколений, очень, ну, очередной подход, который что-то описывает хорошо. Там таких подходов много. К нему есть вопросы, конечно же, как к любому подходу. А что я заметил, то что ну, это на поверхности, но два последних так называемых поколения, которые сейчас с нами ну, уже есть и мы являемся или их представителями, или это наши дети, да там, то они как-то сильно связаны с интернет. Ну, понятно, с развитием технологий. Поколение Y родилось тогда, когда был компьютер, то есть человек родился, уже был компьютер. Понятно, что мы воспринимаем то, что когда мы рождаемся, оно есть уже как часть жизни. Да, то есть неотъемлемую. Человек родился, уже есть компьютер. Поколение Z, те, кто позже родились, они родились, уже был, была какая-то мобильная технология. То есть, скорее всего, или как минимум мобильный телефон. Те, кто сейчас уже рождаются, следующее поколение его называют альфа. Там уже даже есть смартфон. Да, то есть, это маленький компьютер, который ты с собой можешь носить. Да, это тоже неотъемлемая часть жизни. Соответственно, этот контекст он формирует какое-то поведение. Оно там связано с разными э, влияниями в основном технологий. Если поколение Y это те, кого об обучении которых уже нет смысла говорить с точки зрения э, университетского образования, потому что они уже заканчиваются, да, но есть смысл говорить с точки зрения корпоративного образования. И сейчас много на эту тему, как Y, как их вовлекать, как их мотивировать. Давайте еще поговорим про Y. И об этом много информации, как бы, да, такой, э, ну понятно, это там люди, которые могут делать много всего, у них низкая э, приверженность может быть компании, потому что они часто меняют работу, часто меняют сферу даже, э, там без особых э, интересов. Мне показывали слайд, который был в начале, когда ну, я еще не пришел, о том, что ну, молодые люди хотят жить как в Стэнфорде, учатся в ПТУ в Одессе. Тут говорят, в начале конференции был такой слайд. Но это тоже одна из, одна из отрицательных сторон наверное, этого поколения, о том, что Запросы к жизни часто не соответствуют тому, что ты можешь ну, представить. Ну, явные плюсы это более широкое мышление благодаря интернету, более простая коммуникация, то есть люди больше ну, проще коммуницируют с другими людьми, особенно посредством сетей электронных. И такая может быть глобализация. Вот это то, о чем, я ну, думаю, сейчас есть смысл говорить. Эти люди только начинают обучаться, скорее всего, идут в школу. Сейчас там, может быть, часть учится в школе, в университете. Это следующее поколение, которое родилось с мобильным устройством, скорее всего, которое, у которого смещаются вот такие жизненные этапы, даже новые появляются, да, вместо там традиционной схемы, что было там детство отрочество, да, и взрослая жизнь. Там есть всякие там твин, 12-летки, да, такой новый тоже термин в психологии. Есть молодые взрослые, вот те, кто в 14-16 лет уже проявляют очень серьезные взрослые такие качества. Вот. И там много всякой есть информации об этом, она обобщается, таких людей уже много в мире, их около 2 миллиардов, поэтому есть уже что поизучать, что пообобщать. Однако какого-то подхода связанного с образованием, его такого системного пока нету. Я считаю, что очень круто, что он возник в Украине у меня в голове. Это как бы подтверждение того, что мы на острие находимся. Я не, ну, пока что ничего с этим не делаю, просто его придумал и дальше развиваю. Вот решил, такая есть возможность поделиться с, с коллегами. Вот есть такие моменты про вовлечение поколения Z. И здесь вот есть то, что может намекать, как их лучше как с ними лучше себя вести и в какую идентичность то, что я говорил, лучше погружаться в педагогу, ну, лайкогогу, человеку, который будет обучать таких людей. Вот. Ну я так пока пронаблюдал четыре таких важных момента. Они э, где-то интуитивно многими сейчас хорошими педагогами, качественными выполняются, где-то на это нужно еще обращать внимание. Ну, во-первых, в соцсетях нету кнопки unlike. Есть такая новость, да, как бы есть лайк, like, unlike нету. Да? Можно отменить лайк. Like. Да, но поставить фу нельзя. Да? Facebook думает об этом, пока никак не сделал. В том числе, я думаю, потому что ну, проводится маркетинг, изучают, понимают, что не зайдет. Поэтому это диктует такой момент, то, что современные поколения, вот это Generation Z, они ну, кнут как-то уже хуже работает. В основном только ну, нужно к прянику ближе двигаться. И это такая новость ну, для советской педагогики. У нас сейчас советская педагогика, к сожалению, в стране плохая. Да? Потому что у нас красная ручка, и это как бы ну, от всего для всего. Да? Тут как бы надо осваивать зеленые фломастеры, скорее всего, какие-то там. Подчеркивать хорошее зелеными фломастерами, там синими, фиолетовыми, еще какими-то оранжевыми, да, ну красную ручку потихоньку забывать. То есть сопровождение, поддержка, комплимент. Ну, в общем, лайк надо ставить новому поколению, чтобы оно лучше училось. Следующее это геймификация. Ну, понятно, поколение выросшее на видеоиграх, для них это понятный способ контакта с миром, видеоигра, да, то есть игра. Поэтому геймификация. Ну тоже так есть куда развиваться. У меня э, э, тетя родная учительница в сельской школе, я ей рассказал про лайкогогику, она немножко там начала применять. Что она сделала? Она вывесила просто такой большой лист э, ну, ватмана, на котором нарисовала у кого какие оценки. Да, и как бы переставляла там людей на этом ватмане. Выше, ниже, как бы. Ну, просто вот так вот. Да. Рейтинг, да, такой. Просто который все видят каждый день. Она говорит, что это там дало некоторые результаты небольшие. Там было пару детей, которые смотрели на этот рейтинг, злились, начинали там немножко лучше учиться, потому что они проигрывали. Для них это игра. Я выше буду, ниже, да, вот как бы. Какой я бейдж получу? Вот я тут такой бейджик ну, сделал. Следующий момент это пробовать. Но точно поколение не такое, не аналитическое, которое будет сидеть там, обсуждать, как лучше, что. Проактивное больше. Проактивность диктуется тоже способом потребления информации, постоянной такой активностью в интернете, в соцсетях. Поэтому ну, обучение на, на практике, понятно, ну, все щупать, пробовать, трогать, делать если это высшее образование, то кейсы, группы, ну то, что на Западе уже потихоньку нормально внедряется, у нас пока что опять же ну э -э даже аудитории так сделаны вот, где я в КПИ учился, что там тяжело в группу сесть, ну как бы, вот я думаю, что революция высшего образования в Украине будет, когда уберут эти парты длинные, такие как бы железные, и поставят нормальные стульчики, которые вот как эти в круг становятся, можно там как-то групповой работой заняться. И такой важный момент, селфи. Селфи, ну сейчас попытаюсь как бы сказать, что я имел в виду, этой метафорой, Это как философия, да, я уже заканчиваю. Это ну, философия самофиксации. Когда-то давно были популярны такие вещи, как дневники. Все вели дневники, да, там, ну, как бумажные, да. Вот на самом деле потом же же было блоги, да, и вот постепенно оно так все скатилось, ну уменьшилось форму фотографии. Но вот самофиксация это очень важный момент для обучения таких поколений. Они смотрят, что они делали правильно, неправильно, сравнивают себя с собой прошлым. И это, это надо использовать в обучении, я считаю, потому что ну, как бы это такой тренд. Почему Украина может стать флагманом новой освиты? Очень коротко, здесь об этом много говорилось, тут повторяться не буду. Ну, первое, потому что как бы, состояние ну, как больной скорее мертв, чем жив нашей освиты. И, это хорошо. Потому что переделывать хорошо существующее очень тяжело. А строить что-то заново новое значительно легче. То есть такой восточный подход. У каждой темной тучи есть своя светлая сторона. наше образование, я когда-то придумал такую фразу, что невмотивованные люди в не умовах навчают еще больше невмотивованных людей тому, что им навряд ли знадобиться в жизни. Смысл украинского образования, к сожалению, всякого, и высшего, и среднего. И у нас есть возможность все начать сначала, начать хорошо. А второе, это как ни странно, у нас есть хороший бэкграунд классический. Вот есть цитата такая о том, что те, кто считают, что игра это только развлечение, они не правы, да? потому что это важный способ обучения и так далее. Если вот зачеркнуть, что это сухомлынский, это может там быть Кен Робинсон, какие-то специалисты, методологи action learning там, и так далее. Это Сухомлинский сказал Василий Александрович, который на трудах которого обучается наша ну, педагогика, но почему-то берет ну, не все хорошее. Вот. Но у нас есть в любом случае школа, которая может помочь это сделать. И я думаю, что идея адекватных педагогов, она ну, есть. В Украине хотя бы пример того, кто здесь выступал передо мной, будут после меня выступать. Я уверен, что ну, я бы отдал ребенка к вам в учебное заведение, к вам и к вам, потому что есть хороший пример. Вот. Ну и рынок труда тоже диктует свои как бы, плюсы. Да? Ну то же самое IT. Я согласен с тем, что не надо пять лет учиться, чтобы кодить. Это ну лишнее совершенно. Кодить можно научиться за два месяца, полкива это делает и потом пересаживается с метро сразу же на дорогую машину, ну потому что зарплаты в долларах у программистов. Надо, я, я даже дальше думаю, не надо строить колледж, надо онлайн, онлайн способом обучить всю страну кодить. И как бы будет очень такой простой, лайкологичный способ зарабатывать доп. продукт. Вот. И у нас есть успешные истории. Недавно был проект Forbes 3030. Это Y, это предыдущее поколение, но они показали, вот все эти ребята, я кого-то знаю лично, даже многих из них, они доказали, что в Украине можно делать онлайн образование, Ваня делает, Примаченко, бизнес-школу Аня Петрова делает, там, Ваня Дорн собирает дворцы спорта. И это реально в Украине сделать, украинская система жизни это ну, позволяет сделать. Да? Это просто люди, которые ну, брали и делали как бы особо там не жалуясь на обстоятельства, извлекая из них максимум пользы. Поэтому я думаю, что Украина выйдет. Надеюсь, что все вместе мы это все продвинем. Спасибо.